принесли мне на ремонт вот такой пылесос для автомобиля. Я его разобрал уже, думал, что ремонт будет легкий, но не тут-то было. Значит, состоит внутри вот такая плата управления. При нажатии на кнопку происходят какие-то импульсы, куда-то что-то подается, не особо понятно, но на выходе драйвера ничего нету. Все ключи целые, резисторы целые. Копал, плюнул, думаю, как-то надо решать данную проблему. И в голову пришла идея заказать сюда драйвер от Коптера. Выглядит он вот так. Как видим, миниатюрная платка по сравнению с платой управления. Но помимо нее придется добавить в схему элемент управления. Думаю, поставить ESP32. И еще ключик для того, чтобы все обесточить. Припаял я регулятор к нашему двигателю. И теперь можно произвести включение. Запускать буду от блока питания. Как видим, проиграла мелодия. А шим буду подавать с помощью генератора сигналов. Давайте подадим. Как слышим, наш двигатель работает. И теперь необходимо писать код для ESP-шки. Код буду писать в VS-коде, в расширении ESP-IDF. Я уже некоторое время с ним работаю, и мне начинает нравиться. Что касается схемы, то выглядит она вот таким образом. Из интересного тут только управление кнопкой. Как видим, батарейное питание поступает на кнопку, потом через диодик запитывает стабилизатор, а он ESP-шку. ESP-шка проверяет нажатую кнопку и выдает на пин самоподхвата напряжение. Схема замыкается и продолжает работать. Теперь переходим к пайке. Половину схемы я спаял на макетке. Как видим, тут ESP-шка, стабилизатор, ничего интересного. А вторую половинку я спаял прямо на моторе. Тут видим ключик, еще один ключик. И теперь необходимо это все сочленить и поместить в корпус. Собрал я электронику. Как видим, упаковал, конечно, тут не очень хорошо, и проводки торчат. Но так как оно закроется корпусом, то ничего страшного. Давайте посмотрим, как это работает. Итак, мы включили дуйчик. Как видим, уже горят светодиоды. И тут теперь 3 скорости. Но так как сейчас у нас дебаг режим, то скорость ограничена. Потом я перепрошью через Type-C, и будет уже максимальная скорость.